Юриец. Попробуем порыбачить. Вроде как не сильно. Волга, матушка. Там вон даже штиль еще туда дальше-то. Да. Ветер с нашего берега. На втором этаже, короче, лодки стоят. Вот щука такая, бля. Такой спуск, конечно, крутой, бля. Все не получилось. Не, еще один кадр. А было вот гляди докуда. Когда я насыпал, ну, это сейчас утрамбовалось у меня. Оно было вот до сюда, я нахуячил. И угол, слышишь. Ляпота-то какая. Красота. Время 4 утра. Люди зажигают, танцуют. Мужичок, короче, вышел, пританцовывает. Все мягонько шепчет. Соточка мерка. Обуривает потихоньку нас. А? Обуривает потихоньку нас. Конечно, я. Нехороший человек, а. А модные лодки на какой. Ветерок сегодня такой. Метр, наверное, 4-5, да? 7 метров, 7-8. Да, здесь Это просто тоже под берегом. за берегом. А так у нас обед. Да. Гречка с мясом. Морская болезнь нам нипочем. 2 ротатора работают на полную мощность. Рыба в садке плещется, которую не отпустили. Все идет по плану. Рыбу там немножко. Олег, короче, заснул. А я пойду на дискотеку сгоняю в городской сад. Не могу, прямо тянет. Душе отдохнуть хочется. Счастливое рыбацкое утро. Ну что, Жень, доволен? Ой, вообще просто кайф. Не, порадовал такой. Все, дело пошло, дуплеты. Ловим уже на тапочку, блядь, похуй на что ловить. На, все клюет. Дубасит вообще по Вообще. полной. Вынимаем корягу, освобождаем от этой рыбы и время отпускаем. еще только у нас, что там, Ну что, первый коряга. я не знаю, часов 6-7 что ли. Вот, Мы уже просто прессуем. Уже не покрупнее такой. Ебаш, все как из пулемета. А я вот слаг подготовил, килошный, половину этот, какого слаг, чтобы укрупниться. Пока полдник. Чаек с пряниками. С мятными. Ой, вкусненькие. Парусник идет одинокий. Патриоты российские. Да, с флагом. Мои рыбалки в этом месяце закончились. Теперь до августа месяца. Короче, вот так вот сегодня вытягивали лодку. Блин, пришлось заезжать практически по передней вот, ну, боковое стекло. Ветрище, вода, короче, хлещет. Вот такие вот водоросли, блин.
Но он справился.